Російсько-терористичні угрупування використовують мінські домовленості виключно для ескалації конфлікту. Побачили це не тільки військові експерти, а й бійці на передовій. Ми побували на позиціях 43-го мотопіхотного батальйону та переконалися всьому на власні очі. Командир 43-го батальйона. Водолазка Александр Николаевич. После того, как были подписаны соглашения, в нашем районе, по крайней мере, утихли обстрелы, стали реже, а последние несколько дней прекратились. Вдалеке мы наблюдаем, перемещаются колонны противника, но близко к нам не подходят. Наша разведка докладывает, что они тоже высматривают, осваивают поближе к нам территории. Видно к чему-то готовится а Сами обстрелы вот, последние несколько дней не было. Прекратились. Да. Настрой личного состава у нас хороший, боевой. Э -э у нас все добровольцы знают, зачем сюда пришли, э -э готовы отразить нападение противника, если это будет необходимость. Опыт у нас уже есть, потому что мы находимся уже пятый месяц здесь, в зоне АТО. Практически все имеют боевой опыт и знают свою технику вооружения.